Салям алейкум, Ирина. Салям алейкум, Адар Сарабин. Изаик, как дела у тебя? Ваеса. Хорошо. Изайма Зайги, как настроение? Ваеса, хорошо. Изайм Сахи, как здоровье? Ну, похудеть не мешало бы. Мэши. Ирина, яла колемни швая-швая. Давай поговорим чуть-чуть о рабилёга. Яла, давай. Ну что? Ед калем говорить. Так. Ну, я буду тебе учить, короче говоря, отдельным выражением. Как ты скажешь, если будешь в кафе, закажи пищу. Отлоб пицца. Пиццу. Отлоб пицца. Отлоб пицца. Повторяй, правильно. Заказать пиццу? Ага. Пиццу. А смотри, накрой стол. Смотри, накрой стол. Эфреши, тарабеза. Почему эфреши? Эфреши. Потому что скатерть будет мафраш. Эфреши? Тарабеза. А как ты скажешь, убери это, как тебе, постель, тоже можешь сказать. Эфреши сарир. Эфреши сарир. Конечно, это эфреши, все что угодно mm-hmm. можно делать. Так, накрой стол, значит, как будет? Эфреши тарабеза. А вот убери со стола, никто не знает. Лемми. Лемми. Повтори. Лемми. Два мэ. Лемми. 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 Да. Так, вытри пол. Ну, пол или стол одно и то же. Эмсах. Эмсах. Ард. Эмсах. Ард. А стол? Эмсах. Тарабеза. Правильно. Вытри пол, вытри стол. Дальше что еще? Так, салфетки, минадиль. Ладно, хватит этого. Теперь, брат, брать, возьми. Ход. Ход. Хэ, харкающая. А взять? А взять как? Ход. Не взять, а положить. Ход. Ход. Взять. Ход. Ход. Да, две буквочки. А положить? Выход. А положить как у тебя по-английски? Put, да? Put, выход. Возьми, положи. Put, да. Да. А тут ход из горла х. Везде по две буквочки, но надо запомнить. Ход, ход. Ход, ход. Повтори. Ход, ход. Ход, харкуйся. Ход, ход, ход. Похаркайся. Ход, возьми, ход, положи. Правильно, молодец. А теперь как будет? Встань, встань. Сядь, од, од. Аля Гезма, переведи. Не хочу снимать. Просто тапочки. Переводи. Аля Гезма. Снять тапочки. Я сняла тапочки. Анна Алят Гезма. Правильно. Не тапочки, а обувь. Ну, обувь, да, не важно. А тапочки щип-щип. Правильно. А один тапочки как перевести? Эльбас? Эльбас щип-щип. Правильно. А я одела тапочки. Она лебест щип-щип. Правильно. Мазбут. Правильно. Энти сах. Сах, ты права. Энти зекея. Ты умная. Она гамиля. Я красивая. Энти гамиля, ты красивая. Щекран.